Итак, ребята, всем привет! Вы на канале Mark Play, и сегодня мы будем играть в 99 ночей в лесу. Как я и обещал, мы снимем видео. Я снимал прошлое видео, но оно тупо-напросто не залетело, потому что у меня есть лимит, это снимать только 20 минут. Поэтому мне пришлось У меня есть лимит на штуки, которые мне надо снимать. Лишь лимит это 20 минут. Поэтому мне пришлось оставить Поэтому мне пришлось оставить этот проект, и мне пришлось перейти снова на новое на что-то. Поэтому мне пришлось оставить тот проект, потому что он уже был не нужен, и поэтому так. Сейчас доктор откроет. Давай открывай. Наконец-то, 100 лет прошло. Так, пожалуйста, хороший мешок, либо то, что у него, либо хороший топор. Только что хотел сказать. Не, он не нужен. Я буду фармить много дерева тогда. Так, инопланетянина наберем, потому что он нам дает нужный рез. Точнее, костер пополнивает. Ой. Радио улетает на Гаити. В первый раз такое вижу. Так, не будем тратиться. Я не буду уголь тратить, потому что это будет не актив. Поэтому я быстренько бежу ломать дерево. Вот так, вот так. Кстати, ребят, я посмотрел все лайфхаки, и я буду сейчас делать. Но не все прям лайфхаки, но я посмотрел лайфхаки. Я буду делать, короче, все задания, которые нужны. Да, ты пока что ставь. А я пока что скрафчу нам нужные ресурсы. Ага, вот так. Быстрее. И теперь самое крутое, то что тут, блин, я на мусорке ничего не нашел. Жаль. А я хотел. Ладно, давайте сейчас я быстренько вот так закончусь. И сразу же Дина Кида спасать. Да, ребят, вам не послышалось. Дина Кида. Прям вот так и вот так. Прям так быстро. За пару секунд. Я спасаю Дина. Блин, а мне снова не повезло. Ну, хотя бы челик будет быстрее дерево добывать. Это ему награду за то, что он будет... За то, что он добыл много дерева. Вот. Так, все, где этот челик? Челик, ты мой любимый чепупелик. Чепупелик. А он где сейчас? Он что, серьезно на детей пошел? О, ага. Ладно, конечно, он молодец, но в ночь пойти на детей. Ну ладно, давайте до него уже. Так, где он? Так, вот он. Вот. Так. Ну, ладно, окей. Олень на первую ночь не нападает, поэтому все равно. Наконец-то. Я в первый раз нашел это самое нужное предмет в этой игре. Оп. Ребят, шкуру нужна, шкура. Желательно 2. Так, вот, идем. Оп. А-а-а. Меня не догонит никто. Оп. О, мне везет вообще жесть. Что там с челиком? Я, конечно, за него немножко боюсь. Ну да ладно, его ж волки не прогрызут. Он же дольше меня играет. И надеемся. Все, бро, иди сюда. На, бери. Где он? На. Бери. Хомячок. А вообще,
Иди сюда. Да, и у него 1000, просто жесть. Ладно, окей, у нас сейчас продавец кожи. Поэтому я быстренько иду добывать кроличью лапку и сразу же хороший мешочек, потому что хороший топор у меня есть. И этот есть. Ну, вы поняли. У меня уже есть этот хороший топор и мешок. Поэтому... нет, хороший топор и фонарик. Мне только хороший мешок нужен. Поэтому быстренько крафтим. И вот так. Блин, ну вообще не берет. Ой, сразу кожу затрейдим, имба. Так, а что бы взять бы? Ладно, let's go револьвер. Он мне, конечно, может из сундука выпасть, но... Все так. Ладно, let's go ему тоже добывать кожу. Ой, какую кожу? Кроличью лапку, потому что сейчас он будет придет, и он должен прокачать свой этот мешочек. Короче, если мне из всего выпадет вот эта лапка, ой, вот это мясо, то я буду в шоке. Причем в капец каком шоке. Где он? С ним одна беда. Он путешествует больше, чем я. Вместе взято. Ладно, ничего, ему много еды приготовил. Так, и давайте. Оп, ой, я ему банни-фуд нашел. Точнее, кроличью ногу. Я просто привык кроличью ногу называть банни-фудом. Поэтому... Так. Так, все, бери. Бро. А где банни-фуд? А где банни-фуд? Я его добывал. У него тоже есть. Где-то глубоко в лесу. Да, понял. Все, и let's go сейчас дерево фармить. Нам нужно дерево. Поэтому let's go его фармить. Кровать сразу сделаем. Но уже не сразу, потому что уже день прошел. Мы нападали на волков, поэтому нам пришлось оставить этот проект. Оп. Нам пришлось оставить этот проект. Ну, короче, ребят, я очень много лайфхаков посмотрел, поэтому мы, наверное, сможем выиграть. Потому что я смотрел часто лайфхаки про 99 ночей в лесу, поэтому все так. Хоп, добываем. Мы сейчас спокойно просто дерево добываем, чтобы вы понимали, у нас его капец как мало. Максимум я на первый день обычно делаю кровать, а тут сейчас либо на третий день делаю кровать, либо не знаю на какой. Кстати, ладно, let's go прокачаем и сразу же эту кровать используем. Я обхитрил систему. Я систему обхитрил. Все. И сразу теперь вот это и вот это. Ой, с ним одни проблемы. Куда он теперь пошел? Так. Вот, это не нужно. Можно на всякий случай, если где-то потеряем, но... Так, ладно, let's go. Я сейчас покушаю. Быстренько. И сейчас мы пофармим... Ой, блин, я забыл компас поставить.
Вообще забываха. Сейчас мы тут кровать поставим и пойдем. Так, ищем. Кстати, ребят, я всегда играю вместе, потому что, чтобы вы понимали, я не могу просто сам играть, потому что я не могу просто практически. Для меня это тяжело играть самому. Я не могу в соло играть. И знаете почему? Потому что я за всем не успеваю. Кто-то успевает за всем, а кто-то нет. Короче, я не успеваю сделать сразу уже сделать кровать, сразу потом на дитину, спасать ее и все другое, поэтому я быстренько. Поэтому лучше 2 человека, а 1 человек будет крафтить и добывать лапки и другое, ну, добывать еду и еще что-то там делать. Добывать еду и... Блин, я забыл, ребята. Ой-ой-ой, добывать еду и следить за костром, а другой будет лутаться себе по карте. Потом, когда все залутал тот игрок, хотя такое невозможно, я думаю, то тот идет лутаться за всем тоже. Так. Ладно, ребят, сейчас let's go. Я сейчас крафчу кровать, и все, и мы сразу же прокачиваем этот костер, потому что нам нужно сейчас костер апгрейдить, потому что мы уже как бы всю локацию изучили. Даже если не изучили, то это будет актив. Но это будет хорошо. Поэтому... Зачем? Блин, а надо было туда. Тогда я закидываю это сюда. Ой-ой-ой-ой, тогда... Ой-ой-ой, ребята, у нас не хватает ничего. Ладно, ребята, хотя бы на нас не нападают культисты. Это уже радует. Потому что если бы на нас еще культисты нападали, то... Ладно, я потом сейчас сразу же Кракен Кида буду спасать. Только мне сначала нужно это сначала костер прокачиваем, а потом Кракен Кида спасаем. Потому что я не помню, на каком он левеле. Мне кажется, наш костер же такого не продержит. Поэтому Кракен... Класс! В самую ночь исследовать локацию. Он стопудово сдохнет от оленя. Убегает. Он идет дитину спасати. Блин, зачем? А, нет, он не идет дитину спасати. Пожалуйста, чтобы он в домике был, потому что это будет капец как грустно. Только что я сказал, что мы не сможем спасти Кракенки, добро. Класс. Блин, капец какой смелый. Я с классом кемпером боюсь лутаться ночью. Ага. Почему ты идешь лутаться именно ночью? Ну, ноченька же. Так, ребят, ладно, окей, let's go. Сейчас, когда пройдут эти секунды, то я быстренько буду вырубать не инопланетянскую тарелку. Все, не инопланетянскую тарелку, а сейчас иду его спасать. Потому что я вообще хотел сейчас еще оплатить костер, но если он выйдет, если он ливнет, то это будет плохо. Ой, ребят, все. Блин, на нас культисты нападают, но да пофиг. Оп, бежим. Бежим, ура. О, норм, сундучок. Давай, быстрей. Открывайся, а то он сейчас вырвет.
А, ну все, мы тогда все забрали, тогда пошли. Пошли, ребят. Я думаю, мы не достанем до Кракена Кида. Не, ну уже до другого малыша мы уже не достанем точно. Ой, мне нужна кожа. Ой, дробовик, хорошо. Не, ребят, я сильный топор возьму, это мне нужно очень. А гигантский мешок и сильный фонарик, они не нужны довольно. Да, может, сейчас вам может показаться, что мне больше нужен всего гигантский мешок, но мне нужен сейчас сильный топор. Я его хочу получить. Сильный топор, когда медведя вырубаешь. Я не помню. Я нуб, я ничего не помню. Оп, моя кожа. Сейчас, где обменить хотели? Он следующей ночью, кажется, придет. Блин, я помню, что я Банни Фуд добыл, я ему подарок хотел сделать. А меня разрабы заскамили. Я хотел ему подарок сделать. Ой, разрабы вонючки. Я ему подарок хотел сделать, а вы, значит, меня заскамили. Да. Куда теперь? Да не нападай ты на всех подряд, ну не надо же. Тут жестко. Но это первое нападение, поэтому я быстренько всех из ливарьера врублю. Это будет спокойно. Поэтому он убежал куда-то. Да, я, конечно, понимаю, что так будет выгодно, просто потом легче их будет добивать. Но я что-то не хочу как-то. Я хочу на экстрим. Потому что так уже все, весь смысл потеряется. Культисты нападают на нас. Блин, я так культистов ненавижу. Кстати, ребят, я рекомендую вам быть возле этого. Возле костра, потому что у вас будет быстрее хапахельц. Где вы? Оп. Оп, вырубил. Все, ребят, мы вырубили всех. И пока что спокойно. Да, забыл. Все, ребят, мы спокойно всех вырубили. Сейчас можем вроде бы как бы уже апгрейдить костюм. Сейчас такое чувство, что он это и сделает. Да, но чел вообще обожает лутаться, я так понял. Он обожает лутаться. Если дай ему в луте покопаться, вместо того, чтобы обычно посидеть. Я так понял, ему обследовать все надо. Я лучше альфа-волка обменяю сразу же у торговца кож. Потом еще и ведмедик будет, но ничего. Оп. Лила Лола. Гаммартолля. Ой-то, блин, я так хотел. Ладно, сгол гигантский мешок тогда. Так хотел топорик. Ладно, ребят, let's go посмотрим, где у нас еще один этот. Где наш Кракен Кид. Мы уже спасли Дина Кида, Коала Кида и Кракен Кид. Не, мы до такого не достаем. Мы еле-еле достали 700 с чем-то сантиметров до этого, поэтому... Где его носит вообще? Он лутается там, да? Ладно, ребят, тогда... Ладно, ребят, все, я этот день я посвящу
апгрейд этого костра, потому что сейчас ему 100% будет хана, наверное. Но знаете, что я хочу сейчас? Я хочу один сундук взять. Что? Ні, пробачте, я відео записую. Ну, пробачте. Я не можу. Ладно, ребят, давайте дальше. У меня есть аж гигантский мешок, поэтому мне никто не помешает. Я вообще его мог бы вырубить, но я не хочу. Оп, лила-лола. Я так и знал, ну прям так и знал, ребята. Теперь его искать надо. Все, идем до него. Ладно, я с ревиком, можно спокойно. Да, там лишь 2 патрона, конечно, пофиг. Культистов убивал, ай-яй-яй, мальчик. Что там у него? Блин, у меня меньше его дней, а он очень плохо себя ведет. А. Я не иду, извиняйте. Давай. Нет. No. Нет. Я не иду, еще раз повторяю. Ребят, извините за такое выражение к старшим. Просто я ради вас записываю это видео, поэтому извиняйте. Нам придется поругаться немного. Оп. Он лутаться идет. И вот такое чувство, что олень прибил. Ладно, окей. Блин, у него уже должен быть... он уже должен обменять шкуру волка. Потому что я сейчас ему добыл шкуру волка. Но почему-то он не обменяет крольчью лапу, потому что мы ее не нашли. Не, ну у меня сегодня вообще везет. Да, только ему надо, может, что-то отдать. У него есть вот это, вот это, вот это, вот это, вот это. У него все есть, короче, поэтому... нет, знаю, что у него нету. А? Будешь? У него есть. Ладно, у него есть. Он АФК, поэтому... Ладно, ребят, я, как и говорил, этот день будет для апгрейда костра, поэтому... Ой, да блин. Окей, все, пошли. Ой, ребята, сколько мы сейчас дерева фармим? Жесть. Чел АФК, он отошел. Мама, наверное, зовет кушать. Или еще что-то. Блин, ну я не могу, будет тяжело мне выиграть. Кстати, странно, он очень странный чел. И знаете почему? Потому что он умирает, хоть он доктор, и он больше дней меня прожил. Вот это самое странное. Он больше меня умирает. Наверное, как и я, не может в соло. Он настолько в соло не может, что он, ну, наверное, сильно проигрывает. Окей, ребят. Let's go лутаться. Ой, он идет в НЛО, мне придется, потому что я не хочу тратить бандажи. Я все понимаю, но... Во-первых, такая интересная игра не будет, потому что, я тупо просто буду сидеть там, и все.
Давай. Ой, ребят, было жестко сейчас. Я просто тупо молчал, потому что это жестко было. Бро, ну я умоляю, ну хотя бы не телепортируйся. Все. Блин. Не надо. Окей. У нас все равно бандажи есть. Сдохни, тварь. Вырубил. Ой. Хотел как раз. Он что, там сдох? You are hungry. Блин, ребят. Мне нужно бежать. Один удар оленя, и я сдох. Оп, бежим. Вот так. Хорошо. Фух, ребята. Фух. Мы держимся еще. Мы будем держаться всегда тут. Фух. Мне надо быть сытым прям. Потому что я капец как есть хочу. Все, фух. Мы чуть не померли вместе. Да, что у меня в моем мешке? Оп-оп. Хорошо. Угу, так. Капец, он снова идет? Ой. Что уж поделать. Не, я, конечно, Алика боюсь, ну да ладно. Придется ради него. Где он? А, за ним сейчас олень бежит. Все, сдохли. Пошли. Ладно, хорош. Всех в соло вырубил. Просто затащил. Ой. Давай. Сюда. Оп. Даблкил. Требл килл. Вы, ребят. Попал. Ой, капец, какой у меня был момент. Оп. Минус. Оуч. Жестко. Ай. У меня мало хп. Блин, я бы хотел сейчас его прибить. Попал. Нет?
Попал. Попал. Ну что ж, это был мой последний патрон. Все, идем. Блин, чел стоит, думает. Бро, может, пойдем уже? А, нет, все, он решил. Тут они не снайперы, поэтому... А, так вот что. Блин. Ауч. Кеаут. Ладно, ребят, сегодня мы хорошо прошли. Ну, я думаю, что на этом сегодня все. С вами, как всегда, был я, Марк Плей, и всем пока. Мы, кстати, с этим челом еще будем играть.